Добрый день, дорогие друзья! Мы продолжаем курс сюжетов о электронном правительстве, об электронной демократии. Меня зовут Юрий Козлов. Я представляю государственное предприятие ⁇ Национальная информационная система ⁇ Наше предприятие находится в сфере управления Министерства юстиции Украины, и Министерство юстиции Украины сегодня является одним из флагманов внедрения систем электронного правительства в Украине. Мы за последние полгода внедрили несколько услуг в электронной форме, таких как регистрация актов гражданского состояния, это доступ к реестрам имущественных прав и постоянно работаем над тем, чтобы для граждан Украины административные услуги были максимально удобными, чтобы они могли получать такие услуги, не посещая несколько раз те или иные государственные учреждения. И одной из основных составных частей электронного правительства на сегодня в нашей стране и, собственно, в любой стране, где такие системы внедряются, является система электронной идентификации. Что это такое, для чего она нужна, насколько нам полезна для граждан, я как раз и собираюсь вам рассказать. Когда вы в обычном невиртуальном мире приходите в какое-нибудь учреждение государственное или бизнес или банковское учреждение за получением какой-то услуги или за реализацией своих гражданских прав. Вам первое, что необходимо сделать, это пройти идентификацию и верификацию своей личности. В обычном мире мы делаем это с помощью документов, которые нам выдают компетентные органы. Это могут, может быть паспорт, это могут быть водительские права, это может быть свидетельство о рождении. И в каждом из этих документов содержится информация о гражданине, которая позволяет его идентифицировать или выделить его из общего контекста населения нашей страны. С помощью этого документа, с которым мы знакомы уже на протяжении многих лет, вы сможете получить практически любую услугу в любом учреждении, будь то банк, магазин, ЗАГС или у нотариуса. И этому документу все безоговорочно доверяют. Что происходит в электронном мире? В электронном мире, когда вы пытаетесь получить какую-то услугу или получить доступ к какой-то информации, вы Первое, что делаете, это проходите процедуру регистрации. Процедура регистрации в самом элементарном, простом формате выглядит примерно так. Вы вводите свои данные, это логин, дальше некоторые сервисы требуют от вас дополнительную информацию, это может быть место жительства привязанное к населенному пункту, это может быть дата рождения. После прохождения такой регистрации, сервис-провайдер или собственник информационной системы вам предоставляет механизм подтверждения своей виртуальной идентичности и в основном, как правило, это пароли. Сейчас я говорю о таких простых сервисах, как регистрация в системе электронной почты, почты как регистрация в интернет-магазинах, там, где риски недостоверной идентификации там где риски получения ущерба как пользователям так и противоположной стороной они не настолько высоки чтобы использовать достаточно серьезные защищенные механизмы электронной идентификации если же мы говорим о сервисах которые связаны с реализацией прав гражданина или связаны с его конституционными обязанностями, например, сдача фискальной отчетности субъектами предпринимательской деятельности, бизнесменами или получение информации из каких-либо реестров. Министерства юстиции Украины или Государственного земельного кадастра. Здесь, конечно, при регистрации в системе нужно пройти более серьезные механизмы и процедуры электронной идентификации и подтверждения того, что вы являетесь именно тем, за кого вы себя выдаете в виртуальном мире. В Украине до недавнего времени, буквально еще год назад, пожалуй, единственным защищенным механизмом электронной идентификации являлся механизм электронной цифровой подписи. Электронная цифровая подпись в Украине работает уже более 10 лет. На сегодня э, те субъекты, которые являются сервис-провайдерами фактически электронной идентичности, это центры сертификации ключей в соответствии с определенными нормативными актами, э, регистрируют граждан, пользователей системы электронной цифровой подписи, э, предоставляют возможность им генерации секретных ключей генерация открытого ключа и возможность привязки идентификационных данных или персональных данных об этом гражданине, об этом человеке к открытому ключу и формирование так называемого сертификата открытого ключа. К сожалению, на сегодня... Услуги электронной цифровой подписи в Украине в основном доступны юридическим лицам. Это бизнесмены, это физические лица предпринимателей, которые в соответствии с законодательством обязаны сдавать фискальную отчетность в контролирующие органы. Эта система работает уже достаточно успешно более семи лет. Я имею в виду система подачи фискальной отчетности, и сегодня уже более трех миллионов граждан Украины имеют в своем распоряжении средства электронной цифровой подписи. Естественно, что для физических лиц в условиях пока еще массового отсутствия тех или иных электронных сервисов спрос к средствам электронной цифровой подписи был до недавнего времени недостаточно высоким. Когда мы начинали работу над разработкой концепции электронной идентификации в Украине, это, мы делали в агентстве электронного управления под руководством Александра Рыженко, мы создали рабочую группу, в которую мы включили специалистов, которые достаточно хорошо владеют и нормативной базой Украины, которые изучили международный опыт внедрения системы электронной идентификации. Мы привлекли сюда банковский сектор, мы привлекли сюда в, к работе в этой рабочей группе также мобильных операторов. И на сегодня мы разработали концепцию, которую мы надеемся запустить уже в виде пилотного проекта, и частично она уже запускается. Это система электронной идентификации, когда кроме э, средств электронной цифровой подписи, пользователи, жители Украины, простые граждане, физические лица могут использовать другие доступные для них механизмы. Это механизм банковской идентификации, когда... Пользователь для подтверждения своей идентичности при входе в информационную систему для получения той или иной административной услуги предъявляют те же э, атрибуты, которые они предъявляют, скажем, при входе в систему онлайн банки Что касается еще более новой услуги, которая, я надеюсь, будет внедрена в, уже в начале следующего года, это услуга Mobile ID или мобильная идентификация или Mobile Signature, мобильная цифровая подпись. Мы сегодня в составе упомянутой рабочей группы вместе с ведущими операторами мобильной связи Украины разрабатываем концепцию, в соответствии с которой пользователи мобильной сети смогут точно так же с помощью своих мобильных телефонов входить в те или иные порталы предоставления административных услуг и получать те же услуги, которые они могли бы получить либо в виртуальном мире используя цифровую подпись или Bank ID, или просто придя в учреждение, в, в, к нотариусу, или в ЗАГС, или в какой-то центр обслуживания клиентов, или центр предоставления административных послуг, и получить те услуги, которые бы они хотели. Если говорить о международном опыте, наверное, вам интересно, какой опыт мы перенимаем, я вам скажу, что мы изучили достаточно много решений, это решения в основном европейских стран. И мы пришли к такому выводу, что Украине с учетом нашей географии, нашего демографического состава, количества населения и общей компьютерной грамотности и вовлечения разных слоев населения к получению тех или иных сервисов в электронной форме, нам не нужно зацикливаться на какой-то одной схеме электронной идентификации. Поэтому именно сейчас мы разрабатываем... Концепцию и потихонечку она уже внедряется в виде пилотных проектов, где гражданин сможет свободно выбрать для себя тот механизм электронной идентификации, который он считает для себя более приемлемым, безопасным, который для него является удобным. И мы думаем, что уже в начале 2016 года вы увидите, как те или иные сервисы государственных учреждений, министерств ведомств, центров предоставления административных услуг, дают возможность пользователю с помощью цифровой подписи, с помощью э, услуг удаленного банковского обслуживания, как мы их называем, bank ID, или с помощью мобильного телефона, получить максимально большое количество услуг. Естественно, что без параллельного развития системы электронной идентификации и э, самих услуг большого успеха мы не достигнем, но я, как уже говорил, отдельные министерства в нашем государстве являются лидерами, и с каждым днем такое количество электронных услуг их становится все больше, больше и больше. Вы сегодня, если меня смотрят молодые люди, можете зайти в портал министерства юстиции Украины и заказать и подать в электронной форме заявление на, например, заключение брака или на смену имени. При этом вы должны использовать средства электронной цифровой подписи, и вам э, остается только то, чтобы просто прийти либо со своим избранным или избранницей, пройти э, торжественную процедуру бракосочетания, либо смены имени. И тем самым мы предоставляем возможность гражданам Украины чувствовать себя более комфортно, не тратить зря время на в очередях, на то, чтобы они могли как можно больше сил и времени потратить на другие более приятные дела. Еще одним важным событием, которое ожидает жители Украины в 2016 году, это внедрение и запуск нового паспорта гражданина Украины. Все мы знаем, что сегодня мы пользуемся обычным паспортом в виде брошюры, в виде книжечки. Естественно, что в наш век развития печатных средств, фотографий и так далее, подделка такого документа стала на сегодня достаточно тривиальным решением. Поэтому Украина, двигаясь в сторону интеграции с Европейским Союзом и выполняя определенные требования подписанной нами ассоциации с Евросоюзом, принял решение и сегодня идет к реализации и выдаче документов нового формата. То есть формат документа гражданина, паспорта гражданина Украины будет сегодня вот примерно таким. Это будет карточка размером с обычную банковскую карточку. На ней будут записаны биометрические данные, то есть здесь будет фотография, здесь будут отпечатки пальцев, которые смогут в разных различных информационных системах и при э, различных кейсах надежно идентифицировать гражданина Украины. При этом все эти данные будут достаточно надежно защищены. Это э, будет подтверждено Сертификационными исследованиями, которые сопровождают выпуск такой карты. И самое главное, что, над чем мы сейчас работаем и что относится именно к предоставлению электронных сервисов в контексте электронной идентификации, на такой карточке будут записаны данные, которые соответствуют электронной и цифровой подписи нашего гражданина. Это опыт, который мы подчеркнули практически у всех государств, в которых развита система электронного правительства, гражданин с помощью такого документа удаленно может получать большое количество услуг. Он может заключать договора, он может подавать заявления, он может отчитываться перед фискальными органами. И самое главное, к чему мы движемся, я надеюсь, что мы, пусть не сразу, но ну, примерно через несколько лет, может быть через лет пять мы надеемся, что с помощью такого документа и с помощью защищенных механизмов электронной цифровой подписи мы придем к достаточно важному этапу развития нашего общества. Это электронное голосование, электронные выборы. И в результате вы сможете, не выходя из дома, не стоять в очередях на избирательных участках, не проверять, внесены ли вы в списки избирателей, реализовать одно из важнейших прав жителя Украины это право избирать и право быть избранным.